Еще раз добрый день, уважаемые коллеги. Я хочу начать свой доклад вот с такого высказывания, которое сделано известным английским врачом Сергеем Фиоста. Ни с одним органом в теле не связано столько непонимания понимания неправильных представлений и плохого обращения с толстым кишечником. Во многом это утверждение остается актуальным и сейчас, и мы постараемся problem so общем, у половины здоровых лиц различных профессий упражнение кишечника происходит один раз в сутки. Но, тем не менее, достаточно нередко у третьей популяции 50% случаев идентификации речь идет о напряжении, которое человек испытывает. То есть у 20, 25 случаев также может на протяжении Частный забор может быть важным фактором риска злокачественных новообразований толстого кишечника. Но речь идет о людях среднего возраста. Кроме того, вы видите еще одно высказывание, что заборы были связаны с более чем удвоенным риском злокачественных новообразований кишечника. И для женщин эта зависимость оказывается больше, чем в сравнении, опять же, и с расовой принадлежностью, в том числе для На иконе распространен функциональный забор, он еще имеет название «простой забор» или «простой колонн-сказ». Также заборы, как я уже говорил, встречаются как проявление решительных симптомов, то есть нужно обращать внимание в случае, на услышенное, симптомы, как разные влаги, быть на этом смысле осторожным. Слабость может привести к макияжу, отдаленного, это характерно для пожилых людей, для лиц, находящихся длительное время на стационарном на лиц у которых расстройство, как глобальное, так и местное, и медикаментозные, и психогенные воздействия. Механизм. То есть один из механизмов – это нарушение или снижение фокусированной моторики. То есть, это возникает за счет низкого содержания пищи растительных волокон. Считается, что это может быть связано с низким употреблением жидкости. Есть целый ряд лекарственных которые могут влиять на моторику кишечника. Опять же, мы уже говорили о заболеваниях, в том числе и неврологических, и психиатрических. Кроме того, еще одна из причин – это нарушение функции анаректальной области. В частности, это те заболевания, которые формируют порочные группы. Те же, то же самое геморрой, анальные трещины. И механические препятствия, Редактор То есть нужно отсечь возможные неврологические расстройства, исследовать психический статус, определить время появления заборов и выяснить возможную семейную предрасположенность. То есть наша задача э, на этапе постановки диагноза да, определиться, это функциональный забор или же это симптомокомплекс какого-то основного заболевания. В этой цели выполняется целый ряд обследований, начиная от общих физикальных и заканчивая исследованиями второй линии, когда при необходимости может браться даже переси связи с этой прямой Yeah, счету своего питания, употреблять достаточное количество жидкости, сбалансировать шаг вернуть Слабительные препараты. То есть в случае неэффективности или недостаточной эффективности общих мероприятий можно прибегать к слабительным препаратам. Опять же, к ним можно прибегать в случае, э, например, э, ситуации, когда человек путешествует и возникает так называемые транзиторные заборы. Здесь несколько групп препаратов используются. препараты увеличивающие объем. что предвидено потребление, потреблений стимулирующих... и при этом может быть использован при сахарном диабете. Следующий слайд. А теперь хочу вам привести одно очень интересное резонансное результат одного резонансного исследования, которые были проведены в 2005 году. Оно вот и называлось "Мифы и неправильное представление о хроническом". комплаинса, приверженности, терапии. Также отсутствует доказательства, что забор может быть извлечен путем повышения приема жидкости. Лишь в случае обезвоживания повышение потребления жидкости дает действительно хороший результат. Маловероятно, что